Вот так вы избавитесь от кашля раз и навсегда. Кашель уйдет, и больше никогда вы не будете кашлять. Нужно взять полстакана горячей воды, налить лучше из чайника и всего лишь простой лавровый лист. Кладем лавровый лист в воду, и дальше произойдет то, что избавит нас навсегда от кашля. Мало кто знает, но вот такой вот метод применяли еще индейцы. Сейчас я расскажу, как правильно им пользоваться. Пока что у нас лавровый лист в горячей воде настаивается. Это средство избавляло от кашля всегда. Миллионы лет работает, и это придумали индейцы. Да, как знаете, жили они не в теплых домах, а иногда было очень холодно, зимы. И вот это средство придумали индейцы. Реально помогает, выручает. Сам узнал буквально недавно, и один раз так сделал, и кашель ушел навсегда. Смотрите, лавровый лист в кипятке у нас растворяется и отдает полезные эфирные масла. И все это на все надо над этой кружечкой, как ингалятором, подышать, и кашель прекратится в момент.